Ну а мы видим, рефери поднял руку. Все видим маленькую такую мини-лист. 2 медали из 2 друзья. А еще 4 наших боксера, скажу вам, поднимутся на этот ринг. Жалко Василия, жалко. Vasil Dmitrix Lomachenko, dating 3 Division World Champion at isa sa top pound for pound noon at maging sa ngayon. Pero bago narating ang tagumpay, ay may nag-iisang boxer na unang tumalo at dumungis sa napakagandang kartada sa amateur career niya na makikitang talagang nagpaiyak sa kanya dahil sa hindi matanggap ang naging resulta. At yan ang ating pag-usapan. Muli nating balikan ang nasabing bakbakan. November 3, 2007, sa Pavilion Chicago sa Amerika, nagkaharap ang Ukraine undefeated amateur boxer na si Vasil Lomachenko at si Albert Selimov na isang Ruso para sa 2007 World Amateur Boxing Championships. 36 wins with 9 losses si Selimov habang 20 wins with 0 loss si Lomachenko. Sabay nating tignan kung paano nalasap ni Loma ang kauna-unahang talo sa kanyang karera. Ломаченко то, что он постоянно может наращивать темп до заключительного гонга. Давайте смотреть. Да, здесь, понятно, бой будет очень тяжелый, очень сложный. И вообще здесь не бывает на турнирах такого рода, да еще в финале не бывает главных боев. Все бои главные, все 11 поединков главные. Это не только 2 боксера, это их украинские болельщики. Я думаю, что вот-вот мы услышим и русскую речь. Россия. Речь будет. Нет, Украина тоже считается очень русской речью. Да. Но вот как бы там ни было, мы видим, Альберт Селимов набрал первое очко. Да, очень гибкий украинец. Гибко целеустремленный, я бы сказал. Они выходцы из советской школы бокса, и противостояние такое, знаете, внутренняя конкуренция, она существует всегда. Между боксерами России и Украины, Украины и Казахстана, России там, и Узбекистана. Она, в общем-то, всегда и была при отборе на чемпионаты Европы, мир. Да вот. И сейчас, в общем-то, те российские боксеры, которые приезжают на Европейский форум, как правило, выигрывают львиную долю золотых медалей. Да, ну отлично. Пока Альберт все делает правильно. Четко удерживает дистанцию. Пока он все делает правильно, да, но, как я уже говорил, разрыв был там и 6, и 7 очков. Впереди был китайский боксер. И взвинтив темп, подняв плотность боя до неимоверных. Сегодня давайте смотреть. Вообще удивительно, наверное, после полуфинального боя украинский боксер просто по инерции пошел вперед, что не свойственно. Победа ему в полуфинале была присуждена без боя. Значит, у него был день отдыха, лишний день, да. Полноценный день отдыха. Ну, посмотрим, насколько это скажется на его форме и насколько это будет решающим в этом поединке. Вот если... отличный удар. Мне манера ведения боя Альберта нравится намного больше, чем его оппонента Васила. Ну, он потехничнее, он так поизящнее, скажем. Но все дело в том, что будет в третьем и особенно в четвертом раунде. Конечно, хочется думать, что украинский боксер очень много сил потратил вчера в полуфинале, но... Немножко сократился разрыв в счете. Всего лишь 1 очко. Снова украинский боксер пошел вперед. Вы видели, какая хорошая, точная атака ему дала. Двоечка и заключительный удар, второй справа. И вот так будет продолжаться, я вас уверяю, до самого конца. Причем темп будет только возрастать и возрастать. Вот смотри. Напряженный и очень качественный поединок. Вот достал он его, видите, прямым справа. Вообще, я заметил, очень многие удары судьи считают, ну, мы называем такие удары шлепками. Уже не шлепок, а удар. Ну, таких ударов всего на 1 больше в активе нашего боксера. Еще одного молодого нашего боксера, скажем так.
Да. Сергей Водопьянов, который ушел с этого ринга несколько минут назад с золотой медалью. Как я говорил, Сергею 20 лет, а Альберт Селим Ростовской области. Ну, Неплохо, неплохо. Да, чем-то Привычка преимущество. Манера Ломаченко чем-то напоминает мне манеру боя нашего Вячеслава Яновского, легендарного боксера, олимпийского чемпиона. Вот чем-то право-лево наклоняется, такой закрытый. Ну, смотрите, Селимов, мне кажется, чуть раскусил своего соперника. Очень хорошо уходит, заманивает его, приглашает в атаку. Еще раз скажу, хорошая реакция у Альберта. Отлично. Прекрасно видит начало атаки соперника и очень здорово бьет навстречу. Да, и причем опережает его. он понял, что нужно поднимать снизу, потому что на любое движение, ну а сейчас была не очень приятная ситуация, удар после гонга, но боксеры поняли друг друга, и рефери сделал замечание. Возгласы Украина не помогают сейчас. Нет, пока совсем неплохо. Давайте скажем прямо, в плотном и напряженном бою это совсем немало. Но будем ждать все-таки, что сейчас будет делать Ломаченко в заключительной двухминутке. Я абсолютно уверен, он взвинтит темп, пойдет вперед. Ну а задача Альберта сохранить очки и даже их приумножить. Ему удастся довести бой до победы. Но, как бы не сглазить, давайте посмотрим. Как мы и ожидали, видите? Василий Ломаченко пошел вперед. Полторы минуты до окончания поединка. Это очень много. Вот прекрасно Да. справа боковой такой. Такой сайдстеп хороший. Да. Удался Альберту. Сейчас Василий отыграл одно очко. Ну так и будет до самого гонга, мне кажется. Вот удар Качели. туда, удар сюда, гоняется. Еще раз Осталась говорю, минута. даже минимальная, вот как в предыдущем поединке, победа с минимальным счетом. Тем более, вот в таких напряженных боях она стоит дорого. Здорово, молодец. Последняя минута, 40 секунд. Вымотал. Да, у него уже нет таких сил на заключительную минуту, на заключительную фазу боя. Продолжает бой. Ну что, 10 секунд. Отойди от него, кричат у нас в углу, или это болельщики дают советы. Но как бы то ни было, гонг. Отлично. И еще одна золотая медаль Отлично. у нашей сборной. Поздравляем вас, дорогие любители бокса, все, кто болеют за наших спортсменов. Но немного поругали они Альберта, но чемпионов не ругают, правильно? Альберт, мне кажется, даже не устал. Он был уверен до боя, он также выглядит сейчас. Вот они, эмоции большого спорта, друзья. Вот сколько сил отдают боксеры, отдают спортсмены ради победы. Ну а мы видим, рефери поднял руку. Natalo si Luma at makikitang napaiyak ito sa naging resulta. Hinirang na 2007 World Amateur Boxing Champion si Selimov at nakuha ang gintong medalya. Из двух. Попыток из двух возможностей, дорогие друзья. И напряженные, и все было Интригующий. Sa sumunod na taon, August 11, 2008, muling nagharap ang dalawa sa bansang China. Para naman ito sa 2008 Beijing Olympics at dito nakabawi si Lomachenko. Natalo niya si Selimov at siya pa ang nakakuha ng gintong medalya sa 2008 Beijing Olympics sa featherweight division. The performances we've seen so far, and given the At noong March 30, 2013 naman ay muling nag-cross ang landas ng dalawa. Ang laban ay para sa World Series Boxing. Natalo ulit ni Lomachenko itong si Selimov sa isang split decision. Lomachenko bu dövüşte galip gelir. Ukrayna Tamamlar Komandası'nın üzvü ve
Huling lumaban si Slimov sa amateur noong August 12, 2016 at nagretiro ito na may kartadang 100 wins with 21 defeats at di na ito nag-professional boxer. Habang si Lomachenko ay may kabuoang amateur record na 396 wins with only 1 defeat at nagtuloy bilang isang pro noong 2013. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping perme.